Ваше життя перенасичене подіями, але це не привід закривати очі на своє. Підтримайте українські фільми переглядом щотижня у кіно. Пропаганда. Щас це Убиває мої вітання, друзі. Це п'ятий канал. Мене звутяні на соколова. Нині в ефірі програма кіно. Я всіх активно запрошую на пригляд чергової стрічки, яка варта вашої уваги, вашої години життя. Про цю стрічку поговоримо сьогодні. Це стрічка, мій друг Борис Німцов. Стрічка, яку сьогодні в нашій програмі, ну і зрештою в кінотеатрах, представляє режисерка Зусь Радкевич. Вона нині поруч зі мною зазначу, що вже із 6 жовтня в п'яти українських містах ви зможете знайти цю картину. Це стрічка є документальна. Звичайно, про Бориса Німцова І я зазначу, що вже критики на випередки називають цю картину надзвичайно такою, знаєте, інтимною. Бо таким Бориса Німцова у ракурсі фотокамери, відеокамери, та не бачив ще ніхто. До ті нравиться утра дівчина, замість того щоб... Что-то сделать приятное, засовывают те во все места камеру. Я удалось досягнуть те интимности. Сегодня распытаю Зоси Раткевич, она поруч земной. Зося, здравствуйте, рад вас видеть. Давайте еще раз телевизионно пожму вам руку. Действительно, очень интимная картина. Я получила громадное удовольствие и смеялась в конце и плакала. и как мне кажется, зрителю сейчас очень нужна эта картина в свете тех событий, которые происходят на востоке Украины, в свете тех событий, которые происходят внутри России, да, и нашего непонимания, чем это все, собственно, закончится. Почему говорю так? Потому что немцов, оппозиционеры, своеобразный такой символ возможного положительного исхода вообще истории России современной, да. Вы когда начинали снимать, это была идея просто снять историю вот о человеке, который вам симпатичен, который есть вашим другом, ли вы преследовали какую-то другую цель? Когда я начинала снимать, он мне был абсолютно симпатичен, более того, противен. Во-вторых, мы противен? Конечно, Да, потому что у меня совсем другие политические взгляды. Мне кажется, лидерство в политике это зло, и либералы мне никогда не нравились. И Немцова я воспринимал как дяденьку из телевизора, программы куклы, и всегда сторонилась. И, как бы мне казалось, что у нас не точно ничего не может быть общего. Зося, когда я был маленький, я был губернатором. То есть когда я был в твоем возрасте, я работал губернатором. Представляешь? Я работала в проекте ⁇ Срок ⁇ и мы делали короткие документальные новости. Mm -hmm. И авторы этого проекта отправили меня снимать Немцова, хотя я не хотела это делать. Mm -hmm. И я пришла с таким предвзятым отношением на первую встречу, и, и буквально за э, три дня все поменялось, и как бы в моих глазах он изменился, я узнала, что это человек, и более того, мы даже подружились. У... Зусечка! Вы спать собираетесь? Я хотел баньки. Хочешь, Хорошо. можешь ложиться. Я тебе мешать не буду, у меня здесь, вещь никого нет. Тебя никто не тронет картине чрезвычайно много интимных моментов. Интимных моментов, ну, не в таком понимании, в котором обычно, да, это воспринимают наши зрители, а в понимании такой близости. Насколько я понимаю, Немцов вообще был таким человеком, который, ну, подпускал к себе. У него не было каких-то моментов запрета, да, вот тут моя интимная зона, тут, пожалуйста, не подходите, я закрыт. Ты нашла что-то большее, нежели я, например, могла бы найти, смотря просто этого человека с экранов? То есть он для тебя открылся по-новому? Либо ты просто нашла подтверждение каким-то своим словам, вот просматривая хронику? Э, ну, Немцов уникальный был политик в этом плане, потому что я больше не знаю таких политиков, ни оппозиционных, ни в правящей, естественно, партии, которые действительно так близко подпускают, и которых совершенно нет границ, которые откровенные, честные. Здравствуйте. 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 Я, Здравствуйте. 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 я Здравствуйте. Борис да. Да. Вот Очень На самом деле жизнь это некий баланс все-таки. Я может рассуждать так, потому что я весы. Да, тоже весы. А ты когда родилась? В октябре. Ну, я тоже в тебе. Какого? Девятый. Мы с тобой один день родились. <свят> а что за этим? Что за этим всем? Ну, такой характер просто у человека, что ему жизнь, он любит жизнь, любил жизнь. И она ему открывалась, потому что он сам хотел, ну, как-то ей быть открытым. Не надо очень сильно ничего хотеть. Ну, мы вчера обсуждали. Да, не, не надо. очень сильно, если бы я тебя очень сильно хотела, это только хуже было бы. Надо хотеть, но не сильно. Так, знаешь, в легкую. А он куда пойдет? Не знаю. Куда сесть? что в самом деле? Барю, главное, чтобы ты стоял как раз. Ну, сесть ты еще просто... успеешь, вот, понимаешь. Они скоро нам э -э будут принимать закон о том, как правильно дышать, стонать, вот смеяться, плакать, кашлять. Вы понимали четко вообще, в чем основной принцип, основная цель его как политика? В чем он видел будущее России? Но последние наши разговоры про политику, мы в принципе много разговаривали, были такие, что он видел выход как бы в пробоинах в системе, то есть на немцов в Ярославле, Ройзман в Екатеринбурге, Белых в Кирове, как бы маленькими такими ударами можно будет как бы разорвать систему изнутри. А россия будет свободна, без кого? Мне иногда странно, почему молодые люди не хотят разобраться, не хотят быть критичны к тем словам, которые говорят политики. Вы находите ответ на этот вопрос? Ну, вообще у нас молодые люди не смотрят телевизор, и я, у меня нет ни одного друга, у которого есть дома телевизор. Окей, okay, 89% сейчас выступают за политику Путина. Это не, совершенно не молодежь. Во-первых, это отчасти сфальсифицированные данные. Mm. Во-вторых, это люди, которые живут с пропагандой, которые работают уже почти весь путинский срок. Им неоткуда черпать информацию другую. Как бы, Но есть же интернет. Но не все люди, например, не знаю, в Уральской области mm -hmm. пользуются интернетом. Навального, знаете? Ты вас слышишь? Да. Серьезно? Да. А меня знаете? Да скажите, кто? Немцов. Нет. Правильно, тогда вот еще. Одну. Еще один, да? Спасибо, да, пожалуйста. Нет. Слушай, Сталь. Сталь? Хочу да, быть да. звонарем. <с> то есть они могут язык говорить. всегда стальной. Я Нет, разбужу это, Россию так. Ну, мне сразу. Вы ему язык показываете, я вам про язык и говорю. А. Как думаете, если человек, возможно, это Навальный, возможно, кто-то еще, кто близок к иде идеологии да, Немцова, который сейчас способен вот так вот в колокол громко раззвонить, чтобы люди обратили внимание на то, что. Нужны изменения. То, что делает Навальный, это, конечно, очень круто, потому что он действительно один со своим фондом борется с коррупцией и разоблачает этих мерзких людей, которые находятся при власти и просто ну, занимаются воровством. Но я не очень верю в то, что э, такие политики, как Навальный, в одиночку могут что-то серьезно изменить, учитывая количество уголовных дел, которые на него заведено, учитывая давление, на которое на него оказывается. Пошли, извините, а можно громче? Ничего не слышно? Я постараюсь говорить громче. Просто ничего не слышно вообще. Это святое. Ну, просто ничего не слышно совсем. Как? Я прошу успокоиться. Навальный является обвиняемым по другому уголовному делу, которое находится в производстве следователя по особо важным делам главного следственного управления СКРФ. В чем видел развязку этой современной России немцов? Ну, Вы, он, можете как-то форму в какой то да, Он хотел да, пусть... мирного протеста и мирным протестом как-то вот точечно бороться с системой. <связываем> <связываем> э, стой, стой, стой! Куда? Серега, останови, их, куда не пошли? Вот она за машиной, за машиной стоит и цепляет. ну это возможно? Ну это не ко мне вопрос, потому что я могу вот вы это чувствуете? с своей точки зрения. И мне кажется, сейчас в России все усугубляется в худшую сторону. И все, вся законотворческая деятельность запретительная. Поэтому, ну, мне кажется, такой способ не работает. давайте правде в глаза смотреть. Жить стало лучше. Лучше но противней. Это ж правда. Вот а огромное количество людей, в том числе и здесь, на Урале, ставят точку после слова «лучше». Это сторонники Путина. – Молодая девушка Зося Радкевич, в ком видит э, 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 лидера, который мог бы повернуть страну? – Я чтобы... против, э, как бы, лидерство в лице одного человека. Мне кажется, что чтобы действительно сделать что-то хорошее, люди должны объединяться, доверять друг другу, быть честными и вместе приходить как бы, к новому будущему. У оппозиционера не должно быть много имущества. <как> Потому что имущество делает человека не свободным. А имущество – это то, за что можно оппозиционера прижать. Из разных мест, можно ну, а какая места, Это же Россия. Борис, ну, вы, я что ж не местный. Вы знаете, ничего. А вы думали? Юрий Заруба. А, а э, вы э, слушай, это я. Виня... В Новосибирск. Да, Новосибирск? Да вы что? Невероятно. Невероятно, да. Вы хотели пройти мимо. И... Прошу нормально? прощения. Ну, тут же. Ну, я... Ну, давайте-ка, вот, читайте. Да вы... Видите, сажают наши товарищи в тюрьму. Ну, и... Вы чувствовали, вот, снимая фильм о Немцове что существует какой-то иногда момент у него отчаяния. Отчаяние в том, чем бы он занимался и к чему стремился. У нас были такие моменты, да, что у него... Но это не то, что отчаяние. Скорее, мне кажется, это была просто усталость. Потому что действительно то, чем занимались... В то время лидеры оппозиции это было битье головой об стену. И, конечно, когда ты столько лет бьешься головой об стену, mm -hmm. наступают моменты, что, ты, что голова болит. Нас, нас там мы крепчаем же, как известно. Uh -huh. вот. <laughs> Не, ну как, как еще-то в моем возрасте с ними воевать. <laughs> знаешь, на самом деле, у меня есть такая, <laughs> ну там, все спорят, когда он уйдет, там, сколько еще ждать, там и так далее. У меня другая совсем философия такая, почти, знаешь, такая тибетская. Я его должен пережить. Я заметила по фильму, ну, наверное, анализируя жизнь Немцова, его постоянно окружали молодые люди. Вы обратили на это внимание, да? Я сейчас не буду вам задавать таких вопросов. Почему? Да, почему? Мне кажется, это очевидно. Свойства характера, свойства личности. И были ли у него настоящие друзья? Я для себя на этот вопрос отвечаю так, что это был как бы такой обмен, потому что ему нужно было подпитаться энергией молодых людей, как бы такой вампиризм. Да, mm -hmm. Молодым людям как, для молодых людей выступал как такой авторитет, но доступный авторитет. Mm -hmm. То есть человек, от которого они могли тоже получить очень много энергии. То есть это был такой взаимообмен. Да? Да, Вы знали девушку, которая с ним была в момент? Я выстрел? видела ее несколько раз, но я ее не снимала, и я ну, не могу сказать, что у нас сложились какие-то вообще отношения дружбы или не дружбы, но что-то. Как его убили? Да, видела, как убили. Какая-то слабость, вот, которую вы заметили, наблюдая за этим человеком? Вы это нашли? В чем слабость Немцова? Мне кажется, у него было куча слабостей, и э, в том числе мой фильм э, их показывает, что это живой человек, у которого есть достоинства, но есть и куча недостатков. Например, э, то, что он не пропускает там, ни одной юбки, то, что матерится. Нет, есть у меня проблема, хотя я ее проблема не считаю, но ее почему-то некоторые считает. Я люблю женщин. И с этим я ничего не могу поделать. Мама говорит, что если бы я не любил женщин, я бы ничего в жизни не добился. Нет. А это слабость? Ну, это свойство живого человека, но зритель может это воспринять как слабость, и, конечно. А Можно я не снимать, когда я курю? А то как-то мы и так с тобой ведем нездоровый образ жизни. В общем, неправильно. Ольгу не забыли. Забыли. Нет, моя солнце. Я же пишу. Ну и что, запиши. Ну, Слушай, ты! Должна была благоуханная прийти, поцеловать меня. Никакой жизни нет лично, да? понимаешь, у нас с ней дружба. Нет. Да? да? Вам большой плюс, что довольно критично. Я это иногда слушала. Во-первых, мне очень нравится, что вы с ним очень правдивы. Это только среди друзей, да, бывает. У вас были моменты, когда Немцов вас раздражало. И в чем это было? В чем это заключалось? Есть такая вещь, как ноль позиции, когда ты... Тогда э, ты не вкладываешь свое личное мнение или суждение, mm -hmm. не прикладываешь его к своему герою, а просто ты к нему очень внимателен, и ты фиксируешь все, что в нем происходит, нравится тебе это или нет. И mm -hmm ну, как бы оценивает уже зритель. Зочка. алло. Да, я снимаю. Ты... Редкий снимок. Тебе нравится в билборд? Нет. Нет? Почему? Мне не нравится. Ну, объясни, ну ты же у нас разбираешься, почему он тебе Фото... не нравится. Фотография некрасивая. Фотография, извини, какая рожа уж есть. Существует ли вообще разница между политиком Немцовым и человеком Немцовым? Ты почувствовала ее? Здесь стоит заговорить про уникальность Бориса в том, что он действительно какой был человек, такой был и политик. И его человеческие методы, например, соблазнения всех вокруг накладывались на его политические методы соблазнения всех этих бесконечных бабушек, которые его слушали. Но россиянам что... это нравится? Бабушкам это нравится? Окей. Ну, бабушкам, конечно, это нравится. Но ты знаешь, они сидели с довольно такими веселыми лицами, когда он им рассказывал. Не верьте Я просто думаю, что они не особо, потому что он тогда как раз им рассказывал про то, что можно найти в интернете да, я думаю да. что они слышат это слово периодически от... не понимают о чем речь да да в этом плане я думаю что это просто было не попадание в аудиторию здравствуйте, здравствуйте. Рай, а где охрана? Не охрана? Нет у меня не охраны. Ну, с автоматами надо. А кто? Вы считаете, меня надо охранять? Ну, а как ты думаешь, настанет когда-то такой момент в ментальности россиян, сейчас бабушек в сторону, да, в общей массе, которые перестанут доверять телевизору? Вот мы сейчас с тобой в телевизоре, но тем не менее, да, телевизор... Не знаю, мне кажется, что нет, потому что Россия огромная страна, и есть такие регионы, где в какой-нибудь деревянной избе нету туалета, да, в доме есть туалет на улице, но при этом есть спутниковая антенна и э, телевизор. Это единственный способ провести свой досуг. тебе предлагал. предлагал деньги, сколько? Он сказал, да, что сколько? Сколько что он предлагал? За... Не, подожди, ты же меня спросил про деньги. Да. Я спросил, сколько? Ну, ну, он вот, сказал, да, ну, мы вот". можем материально заинтересовать. Ты сейчас находишься в Киеве, практически у нас на ладони весь город. А, ощущение э, россиянки, которая приехала в Киев, в они? Мне искренне интересно знать. А, мы другие, мы мы отличаемся от россиян. Мне Чем кажется, мы более свободны, если честно, потому что, ну, потому что свободные, неравнодушные, потому что у нас, к сожалению, вот это методичное удушение там свободы слова и давление на людей, оно привело даже не к страху, оно привело к равнодушию, что люди просто не хотят связываться с такими грязными вещами, как политика и как бы Ну просто вот эта история да, с хипстерством, которая mm -hmm. появилась, это как раз история отчуждения от каких-то реальных вещей. Я все время спрашиваю у документалистов, вот, ощущение времени, да, что сейчас хотелось бы снимать, кого бы хотела снимать. Я не знаю, фокус твоего внимания – это люди, события, вот, что, что тебе ближе, да. А, но я должна задать этот вопрос. А, о чем бы ты сейчас снимала? Ну, я сейчас закончила один проект про э, многодетную семью с приемными детьми. Там очень сложная история, многонациональная семья. Угу. Вот, он сейчас находится в монтаже. Так, а с дальнейшим проектом я просто чувствую гигантское давление и ответственность, которая сейчас на мне, на тему того, что я не могу сейчас облажаться и снять плохой фильм. За моей спиной камера. У тебя есть буквально 30 секунд для того, чтобы объяснить украинскому зрителю, почему стоит сходить на эту картину. Борис Немцов убит, все это знают, его больше нет. Но есть 71 минута, в которой он действительно живой и такой, какой он был, искренний и честный, настоящий, местами мерзкий, местами классный и веселый. И с ним можно провести вот час времени. Спасибо тебе большое, что пришла. Дай пожму руку. Спасибо за твое кино. Я получила искреннее удовольствие. Буду надеяться, что и украинские зрители тоже. Спасибо большое. Вот же, друзья, из 6 жовтня в украинских кинотеатрах фильм Зуси Радкевич под названием «Мой друг Борис Немцов». Сходите, подивитесь, отримайте справжнее задоволение. Ну и подумайте трохи, каким есть современный мир, каким есть современная Россия, каким есть люди у нас І далеко за межами нашої країни я дякую, що ви нам довіряєте. Дивіться гідне кіно, і пам'ятайте, яким би захопливим не був сюжет і картина, яку ви зараз дивитесь, Ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось.